Здравствуйте всем. Сегодня снова Ода. Правда, чуть-чуть грязненькая, но у нас осень, как и у всех. Один день льет, другой день жара. Так что машину мыть тоже вариантов нету. Сегодня буду делать вот это вот. Скрепить замучила зараза. Первое. А второе, после того, как я поставил сигналку шерхановскую, есть одна неприятность такая. Вот ключ вытаскиваешь, и чтобы машина, допустим, заглохла, нужно хлопнуть дверью. Вот, допустим, я сейчас выхожу, машина работает, вот она заглохла. Ну теперь, допустим, закрываем ее. Ну, и пытаемся завести. Ну, вот она завелась сама. Фары загорелись. Брелок показывает, что машина завелась. Теперь вот заглушили ее. Так. Вот будем делать кнопку. Аналогичную кнопке здесь, чтобы зимой не открывать дверь, не высуживать машину. А куда-нибудь сюда поставим кнопочку. Отключил. Нажал на кнопочку, да и дверьми лишний раз замки не мучить. И убирать вот скрип вот этот вот. Купил вот такую вот бяку. Сейчас покажу. Это вот называется антискрип для салона. А еще вот руль. Как у Саши перестал тоже. Но у меня, я стопудово знаю, что вот эти вот пятаки у меня уже сточились. Вот тоже буду менять их сегодня. Ну и еще взял для антискрипа вот такой вот скотч. Ну, черт его знает, понадобится, не понадобится. Ну, там дальше видно будет. Но я сегодня один снова снимаю. Так что будем временами показывать. Когда разберу уже, буду обклеивать. Буду все это показывать. Ну, пока. Он приготовил кучу инструментов здесь. Будем делать, будем показывать. Ну, раз разобрал все это дело, сейчас все равно буду все вот это вот снимать. И руль, все это покажу. Но решил сначала добраться, пока не забыл, до замка. До меня кто-то, вот, ну, бывший хозяин, дедок, сделал его разборным. Или были такие, может быть. Но то, что вот этот саморез не родной, это факт. Но теперь контактная группа очень просто разбирается, раскручивается. Сейчас даже попробую показать вам. Так. Наверное, одной рукой не получится. Хотя. Так, не ту отвертку взял. Так. Это вот родной замок, стопудово родной. Но его просто вот так вот сделали. Я, чтобы не портить проводку,
самого автомобиля. Не стал сигналку подцеплять к проводке к основной, а подцепил к замку. Ну вот что смотрим. Контакты черные. Ну кольцо медное. Вот сейчас я возьму в руки камеру, а то подбородком приходится придерживать. Так. Вон смотрим. Ну кольцо медное на родном Ижевском. Ну где-то 1,5 миллиметра меди. Стопудово есть. Поэтому он и держит такие токи. Сейчас вот это вот почистим в аккурат и соберем, и снова он будет работать. А потом займусь уже вертолетом. Но это я попозже покажу. Просто хотел показать за замок зажигания. Да нет, у него здесь или может быть тут наплавлены были что-то. А, да. Здесь стояли у нас, сейчас приблизим, штырьки пластмассовые стояли, которые просто надо было высверлить тонким сверлом и вместо них воткнуть саморезы. Вот тоже полезно будет. Ладно, продолжим попозже. Ну вот, мужики, замок на месте. Сейчас даже покажу, как все работать стало. Оно, в принципе, и работало-то хорошо. Просто спиртиком почистил. У нас еще в Казахстане есть вот такой вот спирт этиловый. В аптеках сейчас синяки его употребляют хорошо. 90 миллилитров, 90%. Короче. И смотрим, ладно, отвлеклись от темы. Сейчас смотрим, что у нас с пятаками, с вот этими стало. А пятаков у нас, хотя я все смазывал, это дело еще буквально в позапрошлом году, как только взял машину, она сухая абсолютно, даже вот на пальце покажу, сухо. Вон видно, что смазка была вот здесь вот промежутка, но это все подтерлось, и подтерлось конкретно. А вот теперь я за что говорю. Видите, заглушил машину, ключ вот вытащил, вот из-за чего я кнопку буду делать, чтобы заглушить ее, вот, надо нажать. Ладно, сейчас поменяю вот это вот дело все, снова промажу. Меняется оно здесь довольно-таки просто. Вот, откручивается болтик. Эти на защелочках у нас. Вот они, защелочки. Отстегивается. Но это уже Саша показывал. Так что вы его видео можете найти, как менять вот это безобразие. А потом займусь уже переклейкой, чтобы вот этого скрипа, вот этого не было. Сниму магнитофон. Вот. Здесь тоже промажу. Сейчас жену попрошу, все-таки пусть сходит. Силиконом теперь попробую промазать. Может, силикон хоть будет держать. Вот, кстати, вот это вот не так сильно выработалось, а это уже практически в конце. Хотя на новом вот они как выступают. И теперь смотрим, что здесь осталось. Практически ничего не осталось. Видать, металл на руле все равно лучше был, чем вот эти. Ну, что-то должно стачиваться. Ну, хорошо, что это, а не руль. Все равно вот эта вот штука у нас 1800 стоит, именно заводская, хорошая.
Потому что я смотрел, были китайские еще. Вот эта заводская. Она стоит 1800 тенге на наши, на рубли. Ну, на 5,5 разделите. Это где-то в районе 550 рублей. А, не 550. Так. Что-то у меня сегодня с математикой туговато. Ладно, посмотрим, посчитайте сами, короче. Разделите просто 1800 на 5,5. Ладно, будем менять дальше. Ну вот, мужики, короче, снял я вот это. Видать, та же самая проблема была и у деда когда-то, у которого покупал. Он вот сделал такой вот хомут цивильный. Вот с болтом с вот таким вот. Так что на будущее я этот хомут выбрасывать точно не буду. Вот, допустим, даже смотрим. Или сразу обломать, да, этот хомут поставить, чтобы уже проблем не знать. А вот насчет штырей, высоты штырей. Что осталось? Сейчас буду ставить, все силиконом промажу. Может, хоть силикон не высохнет так, как солидол. Солидол или циатин, чем я смазывал, конечно, не помню уже. Но смазывал это я точно помню. Да и вон все тут промазывал, я все снимал. Ладно, все. Потом продолжим. Подумал я и решил, буду сразу спиливать вот эту вот ерунду и ставить дедовский обалденный хомут. Раз он обламывается, да, и жиденькое это все. И сразу отпилю, чтобы уже сюда не заглядывать. Взял снова свою силиконовую смазку, промажу, посмотрим, сколько она проходит. Ну, потом отпишу, расскажу когда-нибудь. Ну вот, мужики, не прошло и 5 минут, отпилил. В общем, вот эту вот часть. И вот здесь вот еще вот этот вот горбик стоял, он был, мешал нормально хомуту. Заодно теперь прижим будет намного, как в 3 положениях. Короче, я так скажу. Может, кто-то скажет, зачем испортил новую деталь. Но вот этот вот хомут продержится намного, поверьте, дольше, чем любая вот эта новая деталь. Теперь хомут, вот он, сидит здесь. Идеально. Вот как раз ровненько. Все. Пусть стоит. Так и буду ставить. Ладно, продолжим попозже. Так, и еще вот что подскажу. Прежде чем закручивать вот это вот все дело, поставили руль, потом смотрите. Видите, контакты не соприкасаются. Регулируете, но регулировать ее не надо так, чтобы там вообще контакты углубить, чтобы пружина сильно на них давила. Не надо. Надо чуть-чуть, чтобы они по ходу руля как примыкали. Так. Вот, чтобы они плотненько просто стояли.
все, и будет сигнал. А по ходу износа, ну если не будет сильного прижатия, то я думаю и износа не будет сильного. Ну вот, хомут дедовский воткнул. Сейчас, после того, как уже поставил, все, руль притянул. Сейчас притянем хомут. Все. Сейчас дальше будем. Вот, мужики, самая скрипучая деталь в автомобиле Ода. Это его панель, так сказать. Она даже сама по себе скрипит. Вон, там у нас соседи что-то празднуют. Но это ладно. Это их проблемы. Так, теперь вот это вот. Вот и все. Надо будет вот это вот все проклеить антискрипом. Вот здесь тоже. Вот, тоже скрипит. Вот, ну бардак я трогать не буду, потому что его, наверное, надо будет чем-то другим. Но вот эти вот места, вот эти вот, все надо будет проклеивать. Вот. Видно было, не видно. Вот это вот проклеивать. И вот эти вот места соединений, где она. Ну и еще по ходу вот здесь вот надо будет. Благо ее много. Сейчас надо будет все это дело помыть. Ну и заниматься. Как проклею, покажу, как проклеил. Потому что это будет долго и нудно. Вырезать это все дело. Здесь надо будет проклеить, в этом месте надо будет проклеить. Здесь она не скрипела, потому что это другой материал, это типа капронки. Вот это может скрипеть у нас. Хотя тоже она может только длиннее. Ну, в принципе, скрипеть тоже. Так что посмотрим, как что, потом покажу. Ну, в общем, я задумал проклеить вот эти проемы вот так вот. Здесь ну вот, видно. В принципе, она уже соприкасаться не будет. Крышечку будем ставить. Вот так вот. Сначала даже крышечку поставим, потом уже будем это. Кнопочку на стоп я уже вывел. Вот отдельно. Ну это ерунда. Вот здесь думаю, обклеивать или нет. Посмотрим. Тут еще не знаю. Сейчас надо саму эту байду обклеить. А потом там дальше видно будет. Ладно. Обклею эту байду, саму панель. Потом уже дальше будем снимать. Вот.
как обклеили. Благо, моя любимая появилась. И дело пошло намного веселее. Ой, да ладно. Че, но все равно веселее пошло, чем одному. И вон, моя зайка маленькая. Ой, устала она пирожки на песочке катать. Но сегодня тепло у нас, хоть и 26 октября, но у нас плюс 15, да, по-моему, уже было? Да. Вот сюда вовнутрь. Вот сюда вовнутрь, с края вовнутрь. Пап, ты В смысле, вот так, что ли? А, уйди. А, поняла. Вот чтобы оно не вылезло потом, да. Наполовину, что ли? Ну, типа того, да, можно даже так. Вот так вот? И потом Да. загнуть? Да, может загнуть. Оно уже ничего не... Вот так, Так, вот. а оно не до конца. А сейчас мы посмотрим. Не до конца. Ничего страшного. Сейчас мы посмотрим температуру, которая у нас. Надо было больше вроде. Мам, Что, дочка? О, нажал. Плюс 17 у нас даже в темни. Это 26 октября. что такое? Ноль оборотов, 12,3 аккумулятор. 17 градусов, короче, у нас, мужики. Что тебе теперь? Ну вот, мужики, решил вот так вот проклеить полностью. Все. Так вот, с этим решил, вот все перестало скрипеть. Тоже поставил по кусочку по бокам. Здесь еще силикончиком подмажу носами. Я думаю, не будет скрипеть. Посмотрим, видно будет. Сейчас поставим, увидим. Сами слышали, как скрипело и как будет сейчас. Ладно, давайте еще дальше будем работать. Ну вот, мужики, собрал. Вот видно даже, как вот в промежутке торчит вот этот вот антискрип. Вроде как не скрипит, но при больших движениях он один хрен скрипит. Хотя я еще и промазал все вот эти вот места, вот они видно, силиконом. Я вам так скажу, мужики, какой бы вы херней не страдали с этой панелью, она один хрен скрипеть будет. Сам пластик такой. И даже если не скрипит вот это вот не скрипит, где мягкий пластик, как вот на копейке у меня вот. На копеечке у меня такой беды нету. Там мягкий пластик полностью, панель мягкая. Хоть и машинка старая, но там такого нету. А здесь вот все сделал. И вот слышите звук? Не знаю, конечно, он тише стал, чем был. Как он будет в дороге себя вести, это типа скрипа. Раньше он вообще такой был. Как он в дороге себя вести будет. Я, конечно, если хотите, внизу потом Саше скажу, он комментарий мой оставит. Но я так скажу. По-моему, вот пока машина холодная, у меня было как? Сначала, когда холодная, она скрипит. Потом, когда нагреется, она переставала скрипеть. Вот. Ну, посмотрим. Будет видно. Ладно. Ну, на этом все. Пока-пока. Вот обработал
антискрипом, вернее как поставил, везде вот она даже мягкая. Пап, ты же сказал пока-пока. Ну, даже дочек говорит, сказал пока-пока, значит пока-пока. Ну ладно, всем всего хорошего. Удачи, любви и денег побольше. Ну вот, оконцовка теперь. Сделал себе здесь кнопочку вот рядом. Вот она будет стоять. Вот это осень. Сигнал, как видите, работает. Панель в принципе. Ну, посмотрим, поездим. Видно будет. Бардак сейчас в машине, конечно. Но теперь можно заглушить машину. Вот она работает. Ключи вытаскиваем, она работает. Нажимаем на кнопочку, она глохнет. Это для того, чтобы чисто на Магикаре был автозавод. Теперь сидим в машине, ничего не открываем. Ключи. Вот они. Нажимаем просто кнопочку. Машина сама завелась. Вот они, ключи. Вот теперь глушим. Теперь открываем двери. Вот как-то так. Вот на этом теперь точно все. Ну, в принципе, как она трещала. И как даже рулем. Она один фиг трещала. Сейчас руль вообще не слышно. Ну, сейчас жену за руль посадим, потому что я пока делал машину, чуть-чуть выпил, за руль нельзя. Поедем, мне сигарет купим. Хоть это пропаганда курения, но посмотрим, как она будет скрипеть, не будет скрипеть. Ну все, сейчас чуть-чуть попозже еще снимем. А вот продолжил, вот даже здесь и видно. Просто я вам так, мужики, скажу, когда уже с машиной делать нечего, когда она постоянно работает, и работает, вот посмотрите на спидометр, вот это за 2 месяца, сколько она отъездила. Вот, и ни разу не ломалась, тогда ей просто-напросто уже занимаешься, как... Думаешь уже не о том, что бы где-то исправить, а чтобы что-то улучшить. Потом, сейчас еще проедемся, я сниму, как оно будет скрипеть, не скрипеть. Давайте пока. Ну вот, моя ляля за рулем. Ну, кто ты для меня? Ляля? Жена. Пусть жена за рулем. Что скрипит? Не, панель сама. Не так.
Ну как скрипело. Да едь вверх или куда-нибудь едь. Послушаем просто. Машина холодная. Что, гастроном? А мне по барабану куда? Че, скрипит? Бардачок. Ну все, мужики, оказывается, не скрипит она. Все, ладно, всего хорошего всем. Вот на этом уже точно все.